Нужен небольшой тигель. Плавить свинец, заливать мормышки. У меня есть, но он большеват. Мелкие деталюшки лить неудобно. Надо сделать. Девяточная стойка. Стаканчик отрежу. Проволока, ручка. Будет маленький удобный тигель. Крючок обложенный, не вылетит. Нужно тяжелые мормышки ловить на течение на донку. Заливаем. Как всегда такое бывает, неожиданно кончился бензин, поэтому налил совсем чуть-чуть. Сквозное грузило. Потом обработается. Такие еще маленькие грузила. Тоже сквозные. Вместо резиновых стопорков. Зажимаем пассатижами.